Хорошо, слышно меня, Анатолий? Да. Да, собственно, ну спроси, что ты, мы вдвоем на стриме-то, ё-моё, мать. А как вы, в принципе, относитесь к тому, что, ну, я не буду говорить про Дианон, Дианон это в любом случае плохо, но к тому, что продюсер Иванов, например, подсылал к Стасу человека, больного короной? Ну, на самом деле, Ну, тут же была причина испугаться. то, что человек с коронавирусом ходит, ну, во-первых, причина испугаться, повторюсь, она вообще есть всегда. То есть, повторюсь, моя претензия не в том, что Стас чего-то испугался. То есть, там даже если бы подослали маленькую девочку, все равно можно было бы испугаться, это нормально. Потому что где маленькая девочка, там, наверное, за углом кто-то, в принципе, и еще стоит, наверное. Ну, Марго, ну он же такой герой, блядь. Да, не, ну я считаю, что вот претензии по тому, что человек что-то испугался, они, на мой взгляд, вообще никогда обоснований, в принципе, не имеют. И испугаться нормально любой хуйне, просто, ну, пиздеть не надо. Значит, по коронавирусу, ну, во-первых, ему не объявляли заранее про коронавирус, во-вторых, то, что человек, если он действительно с коронавирусом, то есть это особо, ну, справок я никаких не видел, но, допустим, если человек действительно с коронавирусом, то, ну, это, насколько я знаю, как бы какое-то правонарушение в любом случае, то есть едут они к Стасу или нет, да? Поэтому это, в общем-то, отношение к делу таким образом не имеет. Значит, в плане того, что Иванов сказал в личном разговоре, который слился через стрим Сакрамара, ходи кашляй там на всех. Ну, блядь, это пост-ирония, я не знаю, что как бы. Почему это надо объяснять аудитории Стаса, что пост-ирония, конечно, ходи кашляй на всех. Вот, то есть... Анатолий, слышно же, да?